Привет, друзья! Сегодня суббота, и о счастье, я на своей даче. Хочу вам сегодня показать, что мы сделали в прошлую субботу с нашим отоплением, с камином, и как себя чувствуют мои розы на улице, потому что у нас всю прошлую неделю было очень тепло, примерно около 12-13 градусов плюсовая температура была. Ночью также была плюсовая температура. В итоге все почки на розах моих проснулись. Давайте покажу вам. Друзья мои, смотрите, это роза Chandas Beauty. И все почки, все на ней проснулось. Я не знаю, что будет дальше, потому что сейчас февраль месяц. Сегодня какое? 8 февраля. И в таком состоянии сейчас находятся все мои розы. Вот, а у этой розы, которая у меня сидит в горшке, даже маленькие листочки появились. В общем, я все розы, конечно, показывать не буду. В таком состоянии сейчас находятся все розы на моей даче. Сильных новостей. На прошлой неделе у меня Женя сам установил вот эту трубу для камина. И единственное, не хватает вот здесь одной детали, потому что, как обычно, нам прислали не ту деталь. Придется сейчас ждать доставку новую. И так бы мы уже сегодня могли затопить камин. Вот, друзья, я зашла в дом. В прошлый раз камин у нас стоял с этой стороны, но мы все-таки решили, что он будет стоять вот здесь, возле окна. И видите, деталь, про которую я вам говорила, отрезок трубы, он должен вставляться, здесь у нас отверстие сделано, должен вставляться сюда, в это отверстие. И если бы они прислали то, что мы заказывали, то у нас бы уже камин стоял на месте, и сегодня мы могли бы его растопить и проверить. А так вот пока ждем то, что мы заказывали. Забыла сказать, что здесь у нас будет лежать стекло под камином. Оно нам уже пришло, вот оно, но я пока не буду его раскрывать, потому что не очень удобно. И потом, когда все поставим, я уже вам все в сборе покажу.